на канале Наськи и Соньки, и сегодня мы будем делать рум-тур. Да, мы уже делали, точнее я уже делала рум-тур, но это было в деревне и там только комната. А сегодня мы будем показывать весь наш дом, который находится в городе. Давайте же начнем из нашей комнаты. Тут у нас есть балкон. Да давай вместе. Тут у меня небольшая лаборатория. Это наша. Наша, да, небольшая лаборатория. Тут духи можно делать, тут можно делать лак. Также можно наклеивать разные наклеечки. Вот первая. Да, есть всем знаменитые такие репейники искусственные. Тут мой рабочий стол. Тут разные учебники лежат, книжки. Мишура уже навешена, потому что уже как бы Новый год. Тут у меня полочка, тут полочка лежат барашки, маракас, пенал, все. В общем, если вы хотите подробный обзор моего стола, пишите в комментариях «да». Если не хотите, то пишите «нет» и пишите, что вы хотите, какой обзор вы хотите, чего. Тут у меня вот такая вот маленькая корзинка с разными шариками и моя фотография. Пеналы есть. В общем, все расскажу потом. Здесь наша кровать. Здесь 15, здесь 5. Пошли Кто у дальше. нас еще на кровати сидит? В кровати у нас сидят разные игрушки. Мы с ними спим, без них мы не можем. И еще, как ее тебя зовут? Роза. Роза ее зовут, хорошо. Тут еще есть Сонины игрушки, стул с одеждой и комод. На комоде висит, точнее, сидит Катя. Привет, Катя. Привет, передаю всем приветы. Вот так. Ну что, выходим из нашей комнаты. Закрываем двери и идем куда-нибудь в другое место. Вот наш туалет. Ну, как бы тут ничего интересного нет. Тут туалет и все. И вот такой большой бак какой-то. И шнурок. И шнурок. Как интересно. Выходим. Здесь У нас наша тут выключатели, лампочка наверху. Это наша ванна. У нас тут стиральная машинка, разные шампуни на вот таких вот прилипалах. Которые вот эти мне подарили, а Настя точно. Да. Мы, кстати, уже делали обзор. Кто не видел, смотрите на моем канале. Ссылочка будет в описании. Также Нам же вот такая вот есть русалочка и вот такой вот новогодние наклеечки, да? Тут можно еще включить вот так вот тут. Включить свет, есть специальная включалка, вот, и тут будет гореть свет. Вот так вот тут. И уже в ванной становится светло. Мой фонарик все освещает. Давай, включай свет. Тут у нас находится умывальник, щетки зубные, паста, крема, мыло, жидкое и обычно вода. Где мыло жидкое? Вот оно. Также у нас есть Тут разные Также у нас есть подъем ящик, который здесь лежит мамина маски, мамины, мыло. А здесь мыло. Это не мыло, это в туалет. Лучше это не трогать. Тут у нас еще шкаф какой-то, тут разные порошки, моющие средства разные, полотенца висят. В общем, давайте выходим, потому что тут ничего интересного. Кстати, у нас тут есть такой алмазик. Красивый, правда? Так, закрываем. Тут у нас ничего интересного, это не наша комната, это наша как бы кладовка. Тут мамины разные вещи висят. Вот. Тут ничего интересного. Тут у нас находится шкаф. Одежды. Да, одежда, шкаф разный. Заходим в наш зал. У нас тут кровать. Тут сидит Василий. Привет. Шнурок. Пойдемте, я вам покажу гордость нашей семьи. Тут разные иконки стоят, дипломы, медали висят. Медали Сонины за 3 место, за 1 место Сонины. Моя там на собаке висит. Плакат маме. Разные дипломчики, в общем. А это наш, такая штука, которая Которая сломана. Это скакалка, которая может считать. Да, это скакалка, которая может считать, сколько прыжков мы сделали. Здесь стоит еще тренажер. Здесь стоит тренажер. Схожу на ней на гимнастику.
Тут у нас разные Вот. шкаф. Настя, привет. Что Это такое? я хожу на гимнастику. И там у нас разная фигня, мамина косметика. Ну что, пойдемте. Извиняюсь. Тут у нас прихожая. Вот так вот. Идем на кухню. Самое вкусное место. Тут раковина разные, штучки, микроволновка, плита. Тут вот такая штука, это вытяжка. Вот, тут свет можно включить. А плита у нас, знаете, какая? Смотрите. Она вообще вот так черная, когда нагревается, она становится почему-то синяя или розовая на каждую камеру. Как? Смотри, Сонька. Вот она вообще, по идее, она красная, а вот в камере она синяя. Ага. Вот это фокус. Тут разный чайник, тостер. Кстати, наш ты не холодильник. выключил плиту. Выключила. Она просто горячая. Надо. Аккуратно. Не надо туда. Телевизор. И тут наши вкусняшки. Разные. А я пошла на гимнастику. Ну что, всем Пока. Пока-пока. Сонька ушла. Ну что, всем пока. Пока-пока. Пока-пока. Подписывайтесь на канал Наськи и Соньки. И всем пока. И сегодня, кстати, у меня вышло видео, как мы распаковывали те самые шампуни и гели. Смотрите, переходите и подписывайтесь. Пока.